Бешеный ритм города за окном выводит из равновесия. Дом дрожит от трамвая, идущего по мокрым рельсам. Серый проспект длится как будто вечность, но ничего вечного, как известно, нет. В мире, что состоит из тверди, из пустых иллюзорных форм, где низ и верх имеют значение для живущих в нем без числа существ. Прискорбно не то, что сама Земля кругла, но то, что здесь больше мест, где чувствуешь беспокойство, а не единство, лишенное мыслей, граней. Впрочем, лесные дали, реки, поля дают передышку на время, на миг отбросив качели, виня в боли своей лишь себя до дна, чашу испив земную, ко всем остыв, находишь вовне и внутри обрыв, то есть пустотность. Но круг бытия опять вовлекает тебя в забвение, под натиском дум и вгрызаний в я, снова впадаешь во тьму деления.